спит. В этом городе нет невест, но я сбегу из бетонной тьмы. Мне подарит ночь текилес. Сегодня вложим этот шар, и наши души забрал Бармалей. Я попробую новый жанр. Эй, выколдыкай мне кровавый коктейль. Нам понадобится спа. Чтобы воскреснуть кровь. Мы хотели бы вас стали какими тобой все. Меня зовут Максим. Вы готовы сделать заказ? Да, что-нибудь вегетарианское есть у вас? Что-нибудь есть. Какой сорт предпочитаете? Ой, ты знаешь, главное не трогай. Здравствуйте, вы готовы сделать заказ? Да, мне как обычно. Макс, смотри, еще одну нашла. О, Попробуй. спасибо. Это нормально. Макс, выйди в зал. Ты забыл. Макс, Тихо, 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 тихо. Любимый момент. в четверг хозяйке нужно деньги отдать, а я больше занимать не могу. Скоро мы у хозяйки купим эту хату. Кафиру надо бит отправить. Он тебе вообще отвечает? Еще не вечер. Слушай, может, он нашел битмейкера, а ты стараешься и… А сейчас посижу чуть-чуть и приду. Вообще как хочешь. Кстати, я еще сплю иногда. С четвергом решим что-нибудь. Баран. Эй, уже ночь.
Макс, выйди в зал. Головушка твоя деревянная не болит? Может ли разнообразие хоть раз не проебываться? Марь, ты сама говорила, у нас есть время. В чем проблема? Тебе по пунктам рассказать, в чем твоя проблема, придурок? Я же извинился, перенес встречу. У вас карта или наличные? Не знаю пока. Меня зовут Максим. Можно воды? Мы на бабки попали, ты понимаешь? Я разгребать это должна одна? Воды. Холодная есть? Извиняюсь, у нас с утра не работает холодильник. Я не буду пить. В смысле? Я не буду пить ее. Я уже открыл. Ну, закрой. Я не буду ее пить. Я хочу холодную. Я уже открыл ее. Ну, закрой. Вот так берешь, закрываешь. Вот. Ну, что ты меня смотришь? Тебе помочь? Что ты меня смотришь? Позови там менеджера взрослого. Кого? Дайте вам из-под крана налью холодной воды. Из-под крана ты мне нальешь? Иди отсюда. Дядь, уйди, уйди. Что, смешно, да? Ладно, Макс. Ты что, охренел? Я тебя слушаю. Мог сам этому мудаку вынести воды. Обязательно меня звать было. Макс, ты что, оборзел, что ли? Мы по стандартам работаем, а ты исполняешь здесь. А если он отзыв напишет? Да насрать мне на его отзыв. Насрать? Тогда штраф тебе 2000. Фартук вроде. Этот город опять не спит. В этом городе нет невест, но я сбегу из бетонной тьмы. Мне подарит ночь дикий лес. Сегодня боженька этот шар, и наши души забрал Бармалей. Но я попробую новый жанр. Эй, наколдуй-ка мне кровавый коктейль. Этот город давно не спал, а район это бесплодный труп. И нам понадобится респаун, ибо мы хотели бы воскреснуть к утру. И мы хотели бы воскреснуть, но нет. Старик отнимет на выходе все. Под языком ни марк, ни монет, ни таблет, только пробивает злой сон. На баре брат бьет как из ведра. Демон любит меня, это факт. В подземелье мы находим дар и оставляем его навсегда. Лед инферно в моей крови. Ответил? Зима пришла, не остановить. Мы на алтарь положим технобит. А сегодня купил? О любви. Ну и правильно. Зачем нам посуду мыть? Ты куда? И потом жрать скоро нечего будет. Куда ты? Я уже говорила. В смысле? Ну правильно, с неудачниками на концерты не ходят, да? Дети ночей не спят, дети ночей идут. Кто не жалеет себя, получает дар. Так что имей в виду, дети ночей не спят, дети ночей. Пользоваться умеешь? Ты через сколько будешь?
За расчетом приходи во вторник, истеричка. Раз, два, три, раз, два, три. Нормально слышно? Нормально? Раз, раз, раз. Еще поговорить? График у нас плавающий, по-хорошему 2 на 2, но там как пойдет, и обычно бывают переработки. Так, медкнижка. У нас за 2000 сделаешь. У меня уже есть медкнижка. Твоя нет, действительно. Так. Да. Ну, ладно. Добрый день, Максим. Меня зовут Марина, я концертный директор Кафира. Мы послушали трек твой, хотели Завтра. пообщаться с тобой. На стажировку можешь выйти? Сможешь подъехать в течение часа? Лучше раньше. Да, могу. Отлично. Прекрасно. Скину адрес. 8 утра, без опозданий. Чистая обувь. Отглаженная рубашка. Ой, братан, ну слушай, такими темпами мне кофе никто не принесет. Че, жестко было, да? Здесь Кафир? Здесь Кафир? Да, малыш. Макс, послушай, Прикинь, где я? встречалась с хозяйкой. Да слушай, там все нормально. На следующей неделе, во вторник, Ну, день послушай будет. хоть раз внимательно. Я поговорила с хозяйкой. Может жить на квартире до конца месяца. Свои ключи я ей дала. Теперь в шкафу еще одна полка освободилась. И не засирай, пожалуйста, квартиру. Все, удачи. Сделал ему целый альбом, он был в восторге, говорит, это флоу, это чисто The Weeknd Parma Edition. Антон, мы перезвоним. Артем. Алло, Макс, ты где? А я здесь, где-то рядом. А я не вижу. Привет. Маришка, что завтра? Еще 2 дня. Ништяк, в 10? В 10. Отлично. Смотри, не перегорай. Угу. Макс? Это что? Ну, сэмпл из чего? Фужеры, ложки алюминиевые. Алюминиевая. Падай. Ты из Москвы?
Музыку давно пишешь? Разве это музыка? Так, издевательство над поверхностью. Дай водички, пожалуйста. Нет, спасибо. А чё такая теплая? Как у тебя с занятостью в следующем месяце? А как нужно? Новосиб, Красноярск, Казань был? Не. Будешь. Не пропадай. Хорошо. Спасибо.